Петрушкония. Привет, Шкура. Ничего нет. Ну, поехали. Не увидят я никого. Груш. Ничего. Потом приеду с грушей. На. Ошкольник, значит, пошутил. Ох. И как ты отличный. Подожди. Садимся. Едем. А я тут постою, мне тут очень хорошо. Ой, я сама упала. Открою. Кошка, мне жарко. Жарко же, какая жара сегодня. Ой, мне бы хоть бы, ой, корпус отвалился. Эх, что же делать? Он шарится, биржа, ничего себе. Как он кричит, биржа невнимательный. Мой жених стоит. Я и буду стоять тут, на плите. Поехали! Мой кушок отвалился, нужно спешить. Мой кушок отвалился, ой, он вернулся. Он вернулся, наш хербой. На-на-на-на, мой кушок отвалился, у меня есть магнит. Ой, больно, ой. Я что, крыша? Какую-то железную. Это была игорка, наверное, какая-то. Ой, мой жених. Упар. Ничего себе. Он упар. Машины были магнитные, знаете? Конечно, я машинобот. Ну, я поехал. О, мои школьники! Школьники, буду привозить. Школьники, лишадись. И садись, и пригнись. Ой.
много. У нее на стекле. Хоть бы чуть не раздавила дядю. Это мой же жених. Какой тебе он дядя? Мои пассажиры и мои пассажиры. Я и скоро их вижу. Выпрыгиваем. Ага. Бай. Ой. Ай. У меня ноги отвалились. А у меня колесо отвалилось. Ой, ай, ай. Ну все, отвалились. Отвалились. Мы не магнитные. Би-би-би-би-би-би. А я магнитный. А я магнитный. А мы не магнитные. В машине. В шале. Одеваемся. В тахолию. В тахолию. В тахолию мы упали. И мы застряли все. И машины, и на... Би-би-би-би. Я оставил школьников, би-би. Ой, а я уроки должен ехать. Ой, мне нужен школьник, а не так. А не, не, но не надо, да. Би. Тут мы сейчас заедем. Би-би-би. На гору уже ехать. Би-би. Ой. Ой, у меня тут баркончик отвалился. Ай. Почти не было. И я, Лёшка, управляю ими. Би-би. Би-би. Лего Сити. Ура! Да-да-да. Я упаду, да. Я упаду, да. Уя. Я упаду, да. Уя. Я ушу, ушу, ушу. Ой, скоро пара дети упали. Подвяжу-ка я их. Тетушка Адя. Это подружка. Ее зовут тетушка Адя. Я не люблю ванильные мороженые. Фу-фу-фу. Ой, прости, тетушка Ача, тетя, тетушка Ача, тетушка Ача, тетушка Оча, тетушка Аня. Та-та-ра-та-та, та-та-ра-та, песенка дедули штаба Дора, или песенка Подора, извини.